У Олена Горбунова у нас у студії сьогодні будемо шити іграшки. Доброго дня, Олена. Здравствуйте. Розкажіть про ваше захоплення. Ви принесли до нас багато різних тваринок, да, так, Розный. і ляльок. Тож як виникло таке захоплення? Ну, напевно, це все з дитинства, коли починалося все. Ми з мамою сиділи там, починали з бісера, пам'ятаю, були фінічки. Ну, Потом кожне шивали. Потом ще в'язали. Но со временем, когда папа мне подарил машинку, свину, пошло, поехала и шить и учиться, ну только куклы. Одежды никогда не шила. В принципе, только были куклы. Сейчас переважно и ляльки и тваринки, так? Ну да, знаете, не только, наверное, я просто всего пробую, все что, все что вижу, то пробую это сшить, а там уже видно, как что больше нравится, что больше ко мне подходит. А вы ну, было что? натхнение Ну да. да. Какая играшка была первая? Еще вы в пошили? — пошли? Первое это был мишка был розовый. Он очень такой просто в простых был формах. Я ее подарила своей подруге мишку. Вот. А потом как-то спасибо интернету началось. Там увидела, там что-то попробовала и пошло поехало. Тож сьогодні ми також будемо робити іграшки. Які саме? Розкажіть. Сьогодні ми будемо робити соушик. Даже не одну, а дві, парочка. От будете мені, Дашенька, допомагати. Добре, у нас будуть такі закохані пташки. Тож з цього треба починати. Для початку необхідно знайти викрайку. Ви можете позаємствувати в інтернеті. Либо, в принципі, можна і вручну нарисувати, так як форми дуже прості. Можно даже детям делать. <laughs> Без проблем. В нашем прикладе это картинка с интернета. Вот, да, картинка из интернета. Можно вырезать Я, из э... книжечки, до речи. Немножко еще сама доделала, там, лапки, носик. Будет объемно, чтобы она еще стояла. И с мягких тканей все будет очень миленько. То первым этапом мы должны перевести нашу выкройку, так на ткани. Да, для начала берем ткани, мы должны решить, в каких цветах будет игрушка, наше изделие. Вот, цветовую гамму определяем, переносим на ткань выкройку и начинаем сшивать. Дома я уже подготовила все, угу. сшила. Можно, можно. сшивать и на машинке, можно руками. Да, видите, руками. я сделала животик другим цветом. Для начала сшила эти две части, потом сшила между собой, и получается вот тельце у нас. Mm -hmm. Только нужно набить и дальше уже пришивать детали мелкие. Мы должны брать тканину, яка сыпется, чи, возможно, потрібно таку брати, чтобы легче было, она не сыпалась. Без разницы. Главное, Сильно. чтобы вам нравилось и чтобы по цветам подходило. Это вообще чисто ваша инициатива. Потому что тельца у нас уже готова, еще дальше. Да, дали. дальше. Так, значит, я буду девочку набивать, вы будете мальчика. Добро. Давайте я вам тут положу. Вот, начинаем. Угу. Так, добре. Есть вот такой наполнитель. Это хлофайбер. Можно взять любой синтетический наполнитель, кроме ваты, потому что вата, когда будете стирать вещь, да, эту вещь можно стирать, вы будете ее стирать... Важливо, так. Конечно, да. И она может сбиться, и будет некрасиво деформировано тельце начинаем наполнять. Вот. Mm -hmm. Все, получите, держите палочку. Так, мы mm тут -hmm. завершили дополнительную дырочку. Дырочку. И будем отверстие. Наполняем. Да, для начала я вот буду девочку наполнять, а в мальчика. А потом уже будем все пришивать. Да, можете для удобства взять такую палочку, Обычно палочка для волос или как пальцем, как кому удобно, не знаю. Бывает, если крупные какие-то игрушки, то удобнее сначала рукой наполнить, а потом уже ну, наполнять ее так, поплотнее, потому что это будет все-таки объемная игрушка, и чтобы не было пустот там. Ну, пока мы наполним, давайте, Лена, поговорим про игрушки, какие вы принесли до нас. Наши да. операторы сейчас покажут. Тут и ведмедики, и котики, до речи, один уже не хочет сидеть. Не хочет. хочет. про него поговорили. Так, и зайцы, тобто, есть, будь -яки. Да, я никогда не думаю, если это не на заказ, никогда заранее не думаю, о чем, что буду шить, просто как-то вдохновение есть и начинаю творить. Так, раз на экране у нас лялька, про ляльку расскажите. Чудова, она в единый колоритный хам изроблена. Какая ей история? Как долго е ⁇ работают? Ну, знаете, я тоже интернет, вдохновение, увидела что-то, конечно, не копируешь, а просто как-то вдохновение, только для вдохновения. Я увидела какую-то то ли игрушку, то ли что ли девочку в таких голубых тонах. И мне захотелось, во-первых, мне этот цвет очень нравится, тоже, видите, много зеленые, голубые. И ну, как-то оно пошло поехало. Маленькая девочка, как балерина. Ну, можно и подорвать, и просто залишить интерьерную ляр ляльку. Да. Дома. Они как все куклы такие рассчитаны на то, что они будут интерьерными. Но я имею в виду сразу, когда шью, что это может быть дети, которые <laughs> будут и играться, могут порвать. Ну так, там у все детали Очень бути... крепенько, так, да. Доброе пришите Вообще, общем, mm -hmm. такой сложный процесс, ну, да. все хорошо, все хорошо так него, с каждой игрушкой, я гадаю, выходит все краще и краще, так? Да, знаете, сначала было не то, что даже ужас, просто много, я теперь вижу, сколько недостатков было. То там это недостатки. Я это сразу как недостатки, потому что мы же стремимся к лучшему. И у меня родители увидят, им, ой, как красиво, супер-супер. А я говорю, я знаю, что у меня тут какие-то недостатки. Также и родственники, ой, как красиво, все просто супер. Но всегда сама уже себя критикуешь. Каждая майстриня бачит свои недолики сама. Что а до таких дребненьких деталей, вот, например, то есть и зайчик, он у ковтинці. Да. Так, топ-то вы да, гардероб для игрушек. Да, все-все отдельно делается, потом пришиваете. Либо есть некоторые, ну здесь, наверное, нету, да, которые снимать можно. Изделия. Давайте что-то у вас не получается помогу. Так, я. Смотрите, вы набили как раз животик, а теперь. Опа! Здесь есть еще. Так как отрывайте и дальше туда подальше. Да, да, вы здесь животик набиваете. Тільки секрет є у нашої, секрет. нашої пташки, що вона подвійна. Ми зробили їй животик. Так, да, буде животик, а мальчик. Як справжній чоловік. Ну, немножко. Так має бути животик. Віна, ваша пташка вже готова, так? Почти. Тут ще ушки, потрібно не запиватися, що їх треба. Якщо що, я вам зараз все допомогу, не переживайте. Ви можете продовжувати робити пташку і показувати нашим глядачам, щоб ми точно встигли. стыдному. Это такой этап первый, так наполнения. Самое интересное, наверное, когда делаешь игрушку, от начала до конца ты представляешь какие-то детали, которые будут характеризовать это твое творение, изделие, И много мелочей, чем больше, тем интереснее будет работа. а Чем мельче это вообще, там, как, как супер художественно. Если маленькая игрушка, то нужно будет уже очень справной майстриной. Да, ну вот как, например, это маленькая, для того, чтобы оно все опрятно было и здесь э, не было пустот, нужно очень аккуратненько все подталкивать, делать. Ничего а, <laughs> страшного. Это не просто, да. Непросто, да. Так, кит не хочет стоять. Ой, кот у меня вообще ленивый. Он на то и рассчитан Как чтобы... настоящий кот, он хочет полежать Котиков, пить. конечно, люблю делать Котиков у меня очень много Так, сейчас на экране у нас Також, такой кошеня Да, это кофейный котик Как его треба делать? Какие як, его секреты? Секреты этого котика а В том, что мы сначала Шьем, наполняем Все делаем А потом еще покрываем кофейным раствором И печку Немножко поджариваем он пахнет ароматно. И а потом уже, когда вот достаем, можно эти все детали собрать. Там хвостик, лапки. И доделываем уже усики. Докрашиваем акриловыми красками. Ваша сова уже готова, так? Да. Поэтому будем делать так далее. А я буду потроху запомнивать угу. хлопчик. Хорошо. Значит, дальше давайте... Ниточку. Угу. Мы сошьем отверстие, которое набивали, и продолжим. Можете, знаете, давайте, чтобы вы мне помогали, уже закончим одну совшку. Так, давай, давайте. Давайте вы мне поможете угу. набить лапки. Вот, угу. будут они такие пышные и носик. Так, будем продолжать. Тоже будет объемный, кучиком. маленький. А я тогда зашью отверстие. Сюди потрібно набивати, да, так? Так, набивати. Ми робимо у серединці отвір. Чи важливо де робити? Чи можна було залишити? Важно, кошик? щоб не було видно там, де ми набиваємо. Нужно робити в середині, акуратно. Угу. А потім ми це все закриємо. Так. Да. Все закроється, прищеться і не буде видно. Да, важливо дуже робити все поакуратніше. Лучше, якщо що не вийшло, перешити. потому что в итоге будет изделие... Зипсованная игрушка, да, может в принципе. быть, Эти маленькие стежки это очень важные в пошиве. Так, первая лапка почти готова. Можете даже чуть-чуть пополнее напивать их, чтобы Трошечки они... Трошечки щельнейшие. Да. майже готова. Нет, уже почти готова. Сейчас будем пришивать лапку первую. Вот такая лапка у нас вышла. Да. Перша. Если можете свести, вот, держите. Чтобы я могла потом пришить, и оно ничего так. не выходило, угу. не упадало. Так, еле-еле, свидите. Угу. Это не важно, я дальше буду уже получше тут поплотнее пришивать. Головне, чтобы у нас ничего не распустилось так да по швом я шью, чтобы ничего не выглядывала управляем ушки так трешечка мы закрыли угу. пожалуйста как uh -huh. будет пришивать да, далее, не? Хорошо, можете оставить да, так Я, в принципе, на этой своей же продолжать. Неважно как. Так, будем набывать другую. Нишку. Насколько. Лапку. Так. Лапка. Так. Всякие животные. Она такая косковая. Птичка. Так. Ташки справді лапки. А потом носик. Носик. Носик, если смотреть наш выкройку. Здесь носик очень маленький, я решила сделать его более объемным, потому что, чтобы не была плоская игрушка, чтобы деталь смотрелась, детальки интересно смотрелись, я ее более так решила объемнее сделать. И чем больше маленьких, дребненьких деталек, тем загали краще, может быть. Да, идет общая, общая картина, гораздо интереснее, так сказать. Такий кропіткий процес набивання різних частин, з яких буде складатися наша іграшка. Але дуже цікавий, бо в наших руках вже створюється справжня, справжня, об'ємна іграшка. Вот, прикладываємо, примерно видим уже что що... вот одна лапка и вторая будет по соседству, чтобы они поместились. Начинают просто прошивать. Пилот иголка или потайным. Будь-яким швом, аби це було гарно. І щоб незаметно було. Ну, лучше по тайним, звісно. Так, є. І залишився носик. Носик. Найвідповідальніша частина. Да. Ну, і ще, звісно, глазки будуть. Ну, їх не треба набивати. Ні, глазки у дівчинки вишиті будуть, а у мальчика йдуть вже вирізані із плотної. Ну, звичайно, дівчинка має бути гарнішою і Ну, Вона у нас буде кокітлива, так немножко припущеної Глазки будуть. Так, носик. Носик піддається набиванню. Він має бути дуже щільно наповнений. Ні, ні, не очень Ну, Тепер я можу продовжувати закінчувати да. хлопцям. Ще залишилася у нас начинка, скажімо так. Угу. А наша кицька вже має одну лапку. Так. Угу. Що ви полюбляєте робити більше? Можливо, тваринок чи ляльок, чи якихось окремих тваринок. Ось є тут багато котиків або медиків. Котики, звісно. Котики. Для мене котики? Я люблю очень готов животное лучшее, самое для меня. Но также я люблю экспериментировать, что-то новое пробовать. Поэтому не останавливаюсь, не зациклюсь на, кот, на, на котиках. Котика. Потому что очень много разных, хороших. Ну, зайчик, взагалі общем, меня впечатляет своей ковтинкой. Пальтишко такое у него. даже стильное. Ну, как тут? Все добре, Очистить. все виходить. так. З животик трошки збільшився. Це нормально. Так, але все як має бути. Ще ви до нас принесли подушку. Так? Що це за да, тебе? Це не просто, это... просто свадібною подушка. Покажемо нашим глядачам ось. Я з них довго пор почала улікатися аксесуарами свадебними. Угу. Ділаю на заказ. Это, кстати, моя свадебная подушка. Да. Как, с истории. С истории. Начала вообще раньше никогда не пробовала шить свадебные аксессуары, а на свою свадьбу решила уже. Как, что, треба, как это так. я сама треба должна? Надо. Я же майстриня. У нас залишается 5 хвилин, ж еще далее. Давайте. Так, дальше. Так, да? Хорошо, давайте расскажу так, в принципе. Очки. Очки. Из плиса или фетра, как у вас, какие есть материалы, Вы, вырезаете кружочки любого диаметра, это уже по вкусу, и начинаем, можно из нитки обычно или из мулине вышивать глазки. Так, так. давайте сделаем очки хотя бы одни нашей птарце и давай. покажем нашим глядачам, какая так, она я... будет. Ниточка у вас тут будет? потемнее. Чорненька. Ось вона, ось вона. Ага, Є? спасибо. Так, тому що очки ж мають бути у нас гарними. Звісно. Взагалі можна за 20 хвилин, мабуть, можна одну пошити пташку. Так, якщо особливо ви розумієте, що я хочу таку і таку, можна спочатку навести Карандашик вам ступень. Наметит это, Да, а, да. Я предпочитаю карандаш, потому что он очень легенько, наводится и потом не заметно Наметить. Сначала вышиваем, потом пришиваем уже к нашему изделию. Ну тут очень просто все, вперед иголка кладит. Или по вашему желанию уже как хотите, там разные швы. Можно, например, пришить и туди бусинку. Так, бисеринку, или або есть уже продаются бусинку. глаза. Так, а боку ты справді готова. Ну и да. так как мы все делаем своими руками, как это глаза тоже будут сделаны своими руками. Вот. Так, моя пташка уже майже готова. Ще трошечка. Найскладніше у набиванні це розподілити вушка, щоб ми роз... розправили все дуже гарно, щоб наші вушка були не пустими. Так, залишається небагато часу, але одне очко, я гадаю, ми можемо зробити. Ми вже почти сейчас, так. Значить, Будь пожалуйста, глазик такий з ресничками. Прикладуємо оба глазика, щоб. зачистили да. Спыть. А дальше? Лифтинка. Тоже ниточкой продеваем, продолжаем шить. Угу. Простыми движениями. Я предпочитаю все пришивать, чтобы наверняка. Але можно и приклеить Правда? Если какая-то мастерня забажает приклеить и все сейчас. Без проблем, конечно, можно. Сейчас много разных клеев, которые э, отлично для ткани подходят не заметны еще нам еще залишится сделать? самое последнее mm -hmm. это будет крылышки mm -hmm. просто... Крыльца мы не набываем мы их просто вырезаем да фетр так? такой плотный довольно материал мы вырезаем два крылышка тоже по желанию можно либо полностью их обшить, пришить к нашему детали тельца, либо можно, я думала, сверху, сверху только uh -huh. прихватить. Так, трошечки нашим глядачам. Вот, прихватить. такая у нас будет пташка, может, с такими крыльцами. Uh -huh. Тобто, не много не багато. мишку. Даже летает. <laughs> а крыльца будут рухомыми, так? Да, так интереснее будет смотреться. Так, а мы тут дошиваем уже глазик. наша сова вже бачила світ. Ну, хоч одним глазком гляне. Це, звісно, все не так швидко. Жаль, що в програму не можна так успіти швидко її зробити. Так, за 20 хвилин ми показуємо, як можна зробити, так, як... Ну, вдома вже спокійно. Так, що за, за чим потрібно робити. Да. А потім вже поза ефіром, як завжди, ми дошиваємо іграшки. да, да, Да. Я вже також майже нам. Ура! Так, час у нас, на жаль, вже закінчився. У нас ми не дошили, але в нас вийшло. Будет. Будуть дві ось такі Ось такі гарні тримайте. Але да. покажіть. Так. Два. Дві ось такі пташки. Треба трошечки їх закінчити. Тут. Зробити їм очка. Так. і вони будуть у нас довершеними. Я дуже дякую вам. Олена, що ви до нас прийшли, розказали, як робити таких закоханих пташок. Приходьте до нас ще з новими ідеями. Нашим глядачам я дякую, що ви були з нами. Проте не перемикайте, бо прямо зараз для вас дуже корисний сюжет, де ви будете вчитися готувати разом із нашим поваром. Тож ми з вами прощаємося до наступних зустрічей.